Как ты начинаешь свой день? Какой завтрак у тебя? Ну, прежде всего у нас э, с утра тренировки всегда, поэтому завтрак э, очень важен для нам в клубе. Постоянно говорят, что нужно позавтракать перед тренировкой. В основном это гранола, мюсли, э, фрукты, йогурты, то есть омлеты, иногда сэндвичи делают. Какой э, плотный завтрак? Ну, ну, ты можешь выбирать, то есть, но в основном промежуток не сильно большой между, ну, между э, перед тренировками, да, потому, надо поэтому по поэтому да, по -много это, ну и конечно же это каша э, перед тренировкой тоже периодически, то О, есть ото... овся... Овся... там делают? Да, овсянку, то есть О, делают, и, потому что ну, перед тренировкой, я думаю, это очень хороший такой завтрак, он и... он не чувствует, он не дает тяжести и быстро усваивается и дает энергии. Ну, хорошо провести тренировку на весь день. а скажи уже давно хочу тебя это попросить, но сейчас спросит. Да, да, да. Мне, мне можно просить за это, это такое Спросит, но сейчас у меня такой шанс, что с тобой могу поговорить. Э, как ты привык культуры культуре э, э, в Бельгии, их питанию их продуктами есть разница между украинским и, и бельгийским? Да, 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 да очень отличается я думаю что если брать овощи то есть продукты у нас они повыше качеством то же самое когда в сборную приезжают то есть огурцы помидоры эти они очень отличаются перец намного вкуснее у нас я с тобой согласен сто процентов ты мне расскажешь что ты любишь готовить? Ну, что больше всего получается? Думаю, омлет и овсянку в основном и с утра готовлю. Просто у тебя, наверное, очень мало времени. Ну, с утра, нравится. с утра, да, в основном с утра. Это только перед играми или выходной день. Ну, люблю, с... люблю пасту тоже приготовить. То есть, Какая твоя любимая паста? Мне нравится, жена делает мне постоянно. Это паста, это спагетти либо пене с сушеными томатами, обжаренные да. на сковородке и немножечко добавляет соуса песто и кедровых орешек. Смотри, у тебя сейчас есть замечательный шанс похвалить жену, да. как она вкусно готовит. Очень. Ну, фирменное ее блюдо, это, конечно, это рыбный пирог, но его сильно часто не покушаешь. После как, игры как, можно. Да, после, после игры можно, можно, можно да, но это, да. это пирог, он э, именно восстановительный, он для, можно сказать, для души после чтобы когда вот что-то вкусненького хочется, она приготовит всегда. Русик, скажи мне, пожалуйста, как ты пришел к этому, насколько важно здоровое питание, насколько это ну, для футболиста полезно? Я думаю, ты как молодой, но про это не думал, там 15, 16, 17 лет. Ну, конечно, лет. после травмы больше, то есть с людьми общался и что сон и питание это очень важно в плане и твоих спортивных достижений и в плане здоровья питание это один из таких очень важных моментов для наших молодых спортсменов ага. э, что для тебя да что нет угу. картошка фри нет бургер нет пицца иногда можно после игры после можно игры потому можно. что это легкие усваивающий углеводы, которые для быстрого восстановления. Кока-кола? Нет, нет. Фреш, да. Вода? Конечно, вода. Самое это номер один вода. Самое э, полезное – пить э, стакан теплой воды на и ложку меда. Вы почувствуете себя, если будете это делать полгода, вы вам ваш организм скажет где-то спасибо, вы почувствуете перемены. И отдельно хочу поблагодарить гостиницу Хаят за предоставленную возможность делать съемки на их кухне. Спасибо вам большое.